Спать и видеть сны способны все. Даже если утром кажется, что ничего не снилось, ночные грезы просто забылись. Почему одним снятся цветные сны, а другим черно-белые? Однозначного ответа нет. Более яркую картинку сна связывают с настроением, творческими способностями и даже цветным телевидением. Но ни цветных, ни черно-белых сновидений нам не видать, если рядом раздается заливистый храп. Как остановить бессонные ночи и справиться с напастью, узнаем у эксперта. Юлия Панарина, врач-оториноларинголог в клинике «Сова». Здравствуйте. Здравствуйте. Всегда ли храп считается заболеванием? Нет, здесь важно понимать, что храп прежде всего это всего лишь звуковой феномен, который возникает во время дыхания во сне. Он обусловлен падением стенок верхних дыхательных путей на уровне глотки чаще всего. При прохождении воздушной струи происходит вибрация, и мы слышим такой вот характерный звук. То есть сам по себе храп – это, собственно, не болезнь? Нет, это не болезнь, но храп может быть предвестником такого опасного заболевания, как синдром обструктивного апноэ сна. То есть это та патология, которой мы больше всего опасаемся у пациентов с храпом. А что в обычной жизни может такой временный храп вызывать, который не должен приводить в кабинет к врачу? Тут стоит понимать, что в принципе храпят все при определенных обстоятельствах. То есть можно разделить храп на временный и на постоянный, вызванный какими-то патологиями. Даже абсолютно здоровые люди, например, могут храпеть при сильной усталости, то есть когда человек отдохнет, весь неприятный феномен вот этот вот исчезает. Храп может вызываться приемом алкоголя, приемом некоторых лекарственных препаратов из группы седативных, снотворных, транквилизаторов, так как они оказывают миорелаксирующие действия, расслабляются стеночки глотки, и вот этот вот звуковой феномен, он проявляется. Ну, то есть это именно вот как раз временный. Это ситуативные вещи. Да, есть храп постоянный, это храп, который вызван определенными патологиями, которые приводят к анатомическому или функциональному нарушению органов дыхания. То есть в первую очередь самая частая причина, вызывающая храп, это ожирение, потому что лишняя жировая ткань и отеки, они по бокам сдавливают стеночки глотки, то есть просвет верхних дыхательных путей сужается, и это усиливает или провоцирует храп. А почему мужчины храпят чаще, чем женщины? Почему такая статистика? Мужчины действительно храпят чаще женщин. Это обусловлено анатомическими особенностями органов дыхания мужчин. То есть дыхательные пути у представителей мужского пола уже, чем у женщин. Также мягкое небо более низко расположено у мужчин. Ну и, наверное, все-таки лица мужского пола чаще грешат вредными привычками, такими как алкоголь и курение. Курение вызывает воспалительные процессы. На фоне большего сужения просвета дыхательных путей храп более сильно проявляется. Возраст может провоцировать храп? Допустим, пожилые люди чаще храпят, чем более молодые. Да, действительно, с увеличением возраста увеличивается и вероятность возникновения храпа. Это обусловлено анатомическим старением, в принципе, всех органов и систем, да, тканей. Уменьшается тонус мышечного каркаса глотки и усиливается храп. Сам по себе храп не опасен. Как вы уже сказали, опасны остановки дыхания. Что происходит во время таких остановок дыхания? Пресловутый симптом обструктивного апноэ сна – это та патология, которую мы опасаемся у наших пациентов больше всего. Что такое синдром обструктивного апноэ? Это периоды остановки дыхания во сне. Человек громко храпит, внезапно прекращает дыхание, потом происходит громкое всхрапывание, и человек дальше продолжает храпеть. То есть происходит тотальный коллапс стенок дыхательных путей, и это вызывает полную обструкцию. То есть это яркий симптом, да, остановка дыхания, который должен привести к врачу. Да, все верно, потому что при тяжелой степени синдрома обструктивного апноэ один эпизод остановки дыхания длится от 10 секунд до 2 минут, и таких эпизодов за ночь может быть порядка 400-500, то есть здесь несложно посчитать, какое общее количество времени человеческий организм находится абсолютно без кислорода. Какие симптомы явно должны заставить насторожиться и хотя бы пройти обследование? Любой храп подлежит обследованию.
так как человек может не знать о наличии синдрома обструктивного апноэ сна у себя, да, то есть человек вот эти вот приступы удушья в течение ночи, он, может просто не замечать, и могут не замечать его близкие, потому что чаще всего это проявляется в середине ночи, когда человек глубоко спит. Стоит задуматься о посещении врача, который занимается лечением храпа, при наличии таких клинических проявлений, как, допустим, у гипертоников, повышение артериального давления в утренние часы, да, резистентного к терапии, то есть уровень артериального давления снижается только в дневные часы. Это учащенное мочеиспускание больше 2 раз за ночь, да, при наличии храпа. Это неосвежающий сон, это утренняя разбитость, которая приводит к концентрации внимания. Особенно важно это для автомобилистов и для людей, которые заняты, трудятся на каком-то производстве опасном. А как проходит диагностика заболеваний, связанных с храпом? Человек должен спать. Помимо традиционных сбора анамнеза, жалоб и осмотра пациента, в настоящее время используются довольно-таки интересные современные методы инструментального обследования. Золотым стандартом является компьютерная пульсоксиметрия. Это достаточно удобный метод диагностики, достаточно информативный. Пациент забирает вот такой прибор на дом. Он устанавливается как напульсник на руку, к нему крепится назальная канюлька, и прибор регистрирует все основные показатели дыхания во время сна. Дальше происходит считывание при помощи компьютерной программы, устанавливается тяжесть состояния, да, пациента. То есть мы не только диагностируем наличие апноэ у пациента, но и определяем дыхания, но и определяем его тяжесть. Фильтруете все эти данные, анализируете, понимаете, Конечно. насколько часто остановки, насколько они длительные, да? Да, то есть выдается достаточно информативный показательный график, и на фоне этого мы путем анализа устанавливаем степень тяжести. Также достаточно информативным, неплохим методом, но уже это дополнительный метод, когда у пациента диагностировано синдром обструктивного апноэ, применяется слип-эндоскопия. Что такое слип-эндоскопия? Это метод исследования верхних дыхательных путей при помощи гибкого эндоскопа под медикаментозной седацией, то есть под наркозом. То есть человек погружают в искусственный сон и... Само по себе исследование длится не более 15 минут, дискомфорта никакого пациенту это не доставляет, но мы можем визуализировать храп, мы способны увидеть уровень, на котором происходит коллапс дыхательных путей. Диагноз поставлен. Что дальше? Какие действия? Как сейчас медицина решает проблему храпа и заболеваний, которые вызывают храп? Так как причин храпа может быть множество, то и способов устранения данного недуга также множество. Если причина в эндокринной патологии, да, то основное лечение человек проходит у врача-эндокринолога, и мы ему помогаем. Важно здесь понимать, что у одного пациента может быть сочетание нескольких причин. В принципе, все лечение храпа делится на 2 большие группы. Это консервативное и оперативное. Что касается храпа, вызванного патологиями лор-органов, здесь мы проводим такие хирургические манипуляции, вмешательства, как аденотомия, да, удаление аденоидов, тонзиллэктомия, удаление небных миндалин. Это пластика мягкого неба и небного язычка, пластика носовой перегородки, полипотомия. Произошло удаление, да, хирургическим путем, и все, проблема устранена. Не всегда. Здесь зависит от степени тяжести апноэ у пациента. То есть при тяжелой степени апноэ все-таки здесь действовать следует комплексно, и чаще всего мы подсоединяем СИПАП-терапию и медикаментозное лечение. Как часто с проблемой храпа сталкиваются дети? Нередко. Чаще всего детский храп связан с лор-патологией, то есть это гипертрофия аденоидов, да, увеличенная аденоидная ткань, либо гипертрофия небных миндалин. Все это хирургическим путем устраняется, и синдром обструктивного апноэ при данных патологиях является прямым показанием к оперативному лечению. А может человек навсегда забыть о храпе, если он пролечился, диагностировал, его хорошо пролечили, может он потом вообще никогда не храпеть? Однозначно такого ответа я вам не могу дать, потому что все зависит от степени тяжести и от патологии, которая вызвала этот храп.
То есть если он проблему эту устраняем, то, в принципе, может быть, и не столкнется больше с таким постоянным храпом. Ну, в части случаев, да. Но это такие ситуации не осложненные. Конечно, если синдром обструктивного апноэ в тяжелой степени, и он вызван несколькими причинами, то чаще всего терапия будет пожизненной. Храп беспокоит не только источника неприятного звука, но и того, кто находится рядом. Часто даже в семейных парах бывают проблемы из-за постоянного храпа партнера. И вот существует в народе много методов. Кто-то переворачивает, кто-то насвистывает на ухо, кто-то цыкает. Интересно мнение врача, вообще это действенные способы? Действительно, храп представляет собой не только проблему, да, для здоровья храпящего, но и такой неприятный социальный феномен. По поводу методов устранения домашних, скажем так, что касается цыкания и насвистывания мелодии, тут, конечно, современная наука не описывает таких способов. А вот переворачивание человека на бок вполне себе имеет место быть. Чаще всего храп и апноэ проявляются в положении человека на спине, поэтому даже существует такой метод лечения, как позиционная терапия. Да, человек на боку храпит меньше, потому что происходит меньшее спадение дыхательных путей.